с этого начнем, а потом посмотрим. Давай, хорошего тебе отдыха. Здрасте. Давайте помогу вам с обучением. Все, ладно, хорошего дня. Спасибо. Всего доброго. О! Ириша. Браво! Красавчик! Вот в такую погоду мы и начинали кататься в прошлом году. Мне такая не нравится. Почему? Не знаю, такое ощущение, как ты в сугроб едешь. Класс! Ощущение легкого фрирайда, знаешь? Пух! Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Ничего не видно. Погода класс. Ты чувствуешь себя фрирайдером? Безусловно. Замело. Четверг. С самого утра пик был закрыт. Открыты были только 1600 и чуть выше. Это фантастика. Это просто фантастика. Дорога в бездну. Ты же профессионал. Смотри, какое крепление нашел. Ништяк. Йоу. Стартуем? Еще упадем. Отличный зимний отдых, который был нам неведом еще 2 года назад. Да здравствует. А яблочко не хуже. Я бы даже сказал лучше. Кончились. Нет бургеров с говядиной. Есть только с курицей и с рыбой. Хорошо, что приехали. So take a good look. Oh, you see my smile. Yeah, baby, take a good look. Подъем. Мы идем гулять и есть бургеры. Я не хочу. Ну пойдем посмотрим, как они выглядят. Я тоже не хочу. Да я посмотрю, и мне захочется, я буду есть и плакать. Плохо быть жирной, ничего не делать. Ну ты завтра есть не будешь кататься весь день, ты представляешь? Сколько калорий будет у тебя потрачено? Как это не есть? Вылазь давай оттуда. Нельзя не есть.